И всем привет, дорогие друзья, с вами Бров на все 4D, точнее СФМ. И сегодня сниму свой двор. Вот такой двор, короче, у нас. Еще я с собой взял зажигалочку. Будем костер поить сегодня. Ну, постараемся, может и не будем поить, так что сори. Вот типа такое, что-то не знаю, я, ребята, снимаю. Это все такое. Так, идем. Давай, вон там дорога, короче, село Виетенское, короче, у нас. Я все прям не буду показывать, потому что это очень жестко будет. Опа, кто такой? Кто такой, Тот сам померился попрыгать нахер. Так, короче, ребята, сейчас мы покажем. Солнце уже скоро весна, ребята. И сейчас мы будем поить костер. Так, главное аккуратно все делать. Опа. Сука, ведро ебан, сука, нахуй. Ёбаный в рот, нахуй. Так, короче, погнали. Во-первых, берем хуйню якусь. Например, якусь хуйню, да? Ебать, хуйня. Ебать. Ну, короче, вот хуйню якусь взяли. Сейчас будем, короче, полыть костер. Мне можно, бо я знаю, что делать. Давай, подпай. Гори нахуй. О, дивіться, ребят, дим пішов. Пішов, ребят. Щось пішло, давайте. Щось пішло. Вот, ребята, как пается костер. О, да, жестко, да, шашлычок. Еще взять шашлычок, типа пожарить. Жестко, да. Ну, типа такого что-то можно поить. Так, вот тут еще запаем. Так, давайте еще тут. Вот, ребята, смотрите, как пается. Ну, горит что-то нормально. Ох. Ну, это просто, ребята, мини-видос, короче, такой. Сейчас запаем. Нужно что-то, мусор какой-то кинуть. Ну, а як без мусора? Как же без мусора? Этот мусор надо. Боже, у нас тут завал этих мусоров. Где, пожалуй, найти мусор? Боже, ребят. Так, ребята, вот что-то я нашел такое странное. О, так, давайте поить, короче. О, пошел что-то, ребят, реально огонь, дивись, смотри. Пошел что-то, да? О, что-то пошло, да. Тихо. Ну вот, ребята, и костерчик вам. Хороший костер, согласны? Прикольный костер, конечно. Это скоро весна уже, ребята, уже можно вообще кайфовать. Весна скоро. Ну вот горит что-то. Но мы сейчас быстренько его потушим уже. Не будем так много поить. Вот смотрите какой. Ой, ебать. Вот такой костер, ребята. Лайкосик за костерчик. Это такое видео новое на канал. Так, вот смотрите, костерчик как горит. Прекрасный костер, конечно, да, ребята? Это, конечно, круто, да, ребята? Давайте уже сейчас будем тушить его. Так что давайте бегом воду набирать. Там у меня бачок есть. А то уже слишком много костра. И будем кончать видос. Такой хорошенький видос у нас выходит, ребята. Вот смотрите, вот такие видосы нужно больше снимать. Так, вот тут наш кран. Если что, я не в Сраче живу, у меня нету Срача, просто это такой двор. Мы все равно скоро, наверное, будем переезжать уже в Египет жить. Нам надоело. Тихо, грязь тут. Так, ребята, что там горит? Ну что, ребята, горит, да? Давайте. О! Заи водой.
вроде хорошо. А ну палку возьмем. Чтоб ты сдох. О, все, ребят, наверное, хороший костер сегодня вышел. Капец. И кто смотрел это видео, спасибо вам, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока. Пока.